Когда ты постоянно в движении, организм тратит много энергии и постоянно просит пищу. Тебе кажется, все, наелся, проходит полчаса и чувство того, что ты наелся, куда-то исчезает. А еще спустя час опять хочется есть. Все это время мы шли рядом с речкой, пока не нашли часть, которая она более-менее глубокая. И здесь я наконец-то решил одеть маску и с пикой отправиться на охоту. Я плавал очень долго и за все это время видел лишь пару небольших щучек. К сожалению, ни одну из них подстрелить не удалось. Подводный мир выглядит очень завораживающе, и я даже не заметил, как начался дождь.